Журнал Esquire и Одесса Fashion Channel представляют Правила жизни Тома Форда Я часто говорю слово «ужас». Ужасные туфли, ужасный каблук, ужасный вырез, ужасный лацкан, ужасный воротник, платье ужасно задрапировано, ужасно смотрится. Это ужасно. Такая у меня работа. В школе меня каждый день дразнили, потому что я носил с собой портфель. Я мог оставить его дома, но он отлично смотрелся. Другие дети почему-то не замечали, как это красиво. В 70-х я носил волосы до плеч, расклешенные брюки, фенечки из бисера и рубашки со шнуровкой на вороте. А потом поумнел. Самодовольство ⁇ это посмотреть на себя в зеркало и сказать, какой же я офигенный. А я построил карьеру на том, что замечал недостатки и исправлял их. Я замечаю недостатки в каблуках, вырезах, платьях, юбках и брюках. Я их исправлял? Я примеряю все, что мы производим. Мне легко скроить мужской костюм. Потому что я сам того размера, возраста и достатка, как те люди, для которых мы шьем одежду. Я создаю ее для самого себя. Читайте в новом номере журнала Esquire.